Тут в Москве! Так копии в Москве нарисовали! Соник. Я не знаю, что это. Кто-то целуется, какие-то... Что-то из Жожи. Флаг Франции, блядь. Такую хуйню. Это Итадори? Чел из ФНАФа. Ебать! Бэдэпл! Это что за флаг такой? Белый, синий, желтый. Бля, я такой первый раз вижу. Трансформеры. Какая-то девочка. Какие-то коты. Кто флаг Америки в Москве поставил? Осуждаю.